Анастасия Свет, ясновидящая, вижу то, чего не видят другие. Знаете, взяла я карты и хочу посмотреть, что на дороге, что на пороге, что дверь стучится в вашу. Карты очень разговорчивые, могут много чего рассказать, но все зависит от мастера. Как он читает карты, как видит, и что карты ему показывают. Так, карты перетусую, и мы начнем. Так, сейчас я проработаю минералью и начнем. Покажи мне правду, расскажи мне правду. Карты я положу на 3 части и будем смотреть. И медальоны. Что на дороге? Что на дороге? Посмотрим. Мне так захотелось сделать. Если попалось вам видео, значит оно не случайно. Что на дороге? Стрела выпущена. Что-то запустилось. И запустилось, у кого-то придет смерть. Конец. Либо конец отношениям, либо какую-то вы трансформацию вы проходите, либо эта смерть придет. Все, стрела выпущена. Почему стрела выпущена? Потому что с этим человеком у вас были трудности и препятствия, как вот гора. Вы не понимаете друг друга, не слышите, ни чувств, ничего нет. Вот что на дороге. Что на пороге? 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 Вот-вот. На дороге, на пороге, вот-вот придет. Что? Что на пороге? На пороге. На пороге какая-то женщина. Придет с какими-то знаниями. Талисман выпал. Возможно, на пороге у кого-то откроется дар. Придет женщина из рода на пороге вот-вот скоро и откроет дар, талисман. Либо можно почитать, от этой женщины нужно закрыться, не раскрываться и защищаться. Какая-то женщина хочет вам навредить. Так, дальше. Что постучится в дверь? Вот-вот постучится в дверь. Давайте посмотрим, что постучится в дверь. Что постучится в дверь? Ну что постучится в дверь? Во-первых, вы много чего узнаете и увидите, поймете. То, что от вас скрыто, начнет открываться. Потом развилка. Вы будете перед выбором стоять, какой-то выбор будете делать. Что-то нужно, какое-то решение вам принять. И еще это может обозначать, что дороги расходятся с какими-то людьми. Все. И все вам это по судьбе. Все, что вот на дороге, на пороге и в дверь. Все идет вам по судьбе. Хорошо. Что хотят от вас они? Что хотят от вас они? Они, что по судьбе, и вот развилка, убрать мышь, крыс, ненужных людей. Те, которые вам вредят и не дают жить. Поэтому их будут убирать. У вас ключ в руках. Будут происходить ключевые события в вашей жизни. Какие ключевые? А процветание идет. Изменения в жизни идут. И изменения будут прекрасные, самые лучшие. Вам надо чего-то бояться? Давайте посмотрим. Надо ли вам чего-то бояться? Нет, не надо вам бояться. Ваши завистники, ваши крысы, мыши, люди, которые желали вам зла, будут вариться в котле. В который вас сувались, теперь сами будут вариться в котле. Колесо, все, тронулось, идут изменения. Уже не остановить. Поехала колесница. А вам бояться ничего не надо. У вас сильная интуиция, у вас сильное предчувствие, вы знаете, вы чувствуете, и все идет по справедливости. Чем это все закончится? Чем закончится? Ну, флюгер повернулся в другую сторону. Значит, идут изменения, как я и сказала. Вам дали шанс изменить свою жизнь, начать все заново. Вы пожертвовали своей жизнью, вы проходили какие-то уроки, испытания. И вы выходите из лабиринта, в котором вас посадили, запутали. Вы находите выход, и вы выходите. Кто вас благословил на это все? Кто вас благословил? Вам дают шанс, как вы кузнец. Вы будете кузнец теперь своего счастья, своей жизни. Вы сами все делаете, вам дали шанс. Вам передают, что вас любят. Они очень сильно любят. И они вам отправляют настоящую любовь. Почему? Потому что здесь смотрят, как я сказала, человек с интуицией, ведущие, одаренные, какие-то магические есть, магическая сила есть. Вот. Поэтому вас услышали и вам помогают. И они вас любят.
Ну а кто на все благословляет? Кто на все благословляет? Благословляет вас. Время пришло вам узнать все. И вас благословляют, да. Во-первых, вам говорят, вы не смотрите больше в прошлое. Правильно, зачем оно надо? Вы отпустили это прошлое. Вы принимаете себя. Вы видите новую жизнь в зеркало, когда вы смотрите. Вы умеете общаться с зеркалом. Вы молились, просили, вас услышали. А если это не только что семья и любовь, а еще к этому идет. Ну и давайте заключение посмотрим. Да. В год змеи вы очень сильно молились, и механизм запущен, вас услышали, вышел сам ангел-хранитель. Вот что на дороге, на пороге. Вам не надо бояться, вас оберегают, вас слышат, вас понимают, и вам дают возможность изменить. Замечательный расклад. Браво! Я Анастасия Свет, ясновидящая. Вижу то, чего не видят другие. Я из России. С вас лайк, репост, комментарий. И благослови вас всех Бог. Пусть у вас у всех все будет хорошо. Я вам говорю пока-пока.